Всем привет, с вами Никто 77. И сегодня мы рассмотрим танк э, Тигр. Сейчас мы рассмотрим ТТХ и в общем-то все. Так что мы имеем в тигре? Это его запас прочности в 1450 хп. Что в принципе на седьмом уровне составляет э, выше среднего показателя. Э, массу 56 тонн и мощность двигателя 610. 610 это стоковый двигатель. Э, максимальный у нас двигатель ставится 870 лошадиных сил вероятность при пожаре у нас 20%, так как все немцы, они бензиновые. Так, рассмотрим его максимальную скорость. Максимальная скорость у него 30 км мм в час. Скорость ворот шасси 22, что в принципе составляет очень даже хорошую норму для 7 уровня. Но бронирование корпуса у нас просто никакое. Это 100 мм. Вот этот бронелист. И в общем-то он находится не под наклоном, а просто в, в горизонтальном положении так что без труда нам его пробивают. Брони у нас также в маске оружия всего 100 мм, так что и в маску, и в башню нам везде пробьют. Вот, что бы я хотел еще сказать про Тигр. Тигр танк для тех, кто умеет играть осторожно и, в общем-то, любит так высунуться, пострелять и опять заехать. Потом рассмотрим борта. Борта тоже никакие, всего по 82 мм. И есть, в принципе, маленький плюс, это его броня в корме. 82 мм, что в принципе для своего уровня составляет э, показатель второго места, ну после и со второго китайского. Потом пушка его от, с хорошей бронепробиваемостью для своего уровня, это орудие 88 мм и скорострельность у нее 7 выстрелов в минуту. Средняя бронепробиваемость от э, 203 в корпусе и 237, 237 это в борт. И со средним уроном в 240. 240 это очень плохой показатель на своем уровне, но это компенсируется нашей хорошей скорострельностью. Так как у всех немцев пушки точные, они стреляют на 0,34 на 100 метров. И время сведения 2,9. И стреляем всеми снарядами. Потом, что мы еще плохого имеем в тигре? Это его боеукладка. Не часто меня ваншотили в боеукладку. И я с тигром играл, что ваншотил его много раз. Боеукладка находится вот в этом месте. И вот здесь, в борту башни с этой стороны, и опять с, этой же, с этого же борта. Так что лучше не поставлять борта, особенно центр борта, так как там находится боевая укладка. Потом, есть еще большие, такие слабые места, это тигра. Так же, как и на всех немцев, это его большой нижний бриллист. Вот, так что промахнуться будет сложно. И желательно его прятать, примерно заехать за холмик и спрятать нижний бриллист. Хотя бы будет маленькая вероятность, что вас не пробьют так как мы видим что у нас корпус квадратный можно его доворачивать ромбом вставая в такое положение и пробить нас будет уже посложнее и в общем-то все что я хотел рассказать об этом танке всем спасибо за внимание с вами был Ник 7 подписывайтесь на новое видео всем удачи всем пока